Как известно, больше всего от храпа страдают не сами люди, которые храпят, а тот, кто рядом находится в то время, когда они спят. Храп часто является симптомом такого состояния, как апноэ, прерывание дыхания во время сна. Появляется он из-за того, что происходит у нас сужение дыхательного горла, и маленький язычок небный начинает касаться своих окружающих тканей. При поступлении воздуха вовнутрь он начинает дрожать и создается храп. Очень важно обратиться к стоматологу, а не только к отоларингологу, потому что одной из причин зауженных дыхательных путей может быть недоразвитая нижняя челюсть или заднее положение нижней челюсти. Буду рад вашим лайкам, подпискам. Если вы поделитесь этим видео, я доктор Илья Шерман, врач-стоматолог.